кухне жарится курица, на балконе так сладостно курица. Первые примеряют новый хомут. Он не будет лишним. Ипотеки, кредиты берут для свежего уровня жизни. Вторые учатся продавать себя. Им нечего больше продать, им не нужна семья с любовью, чья-то кровать. Третий же супротив. Готовы отдать себя полностью. Человека так полюбив, на цыпочках танцует над пропастью. А есть те, кто вечно в странстве. Путешествуют телом и разумом с компасами на запястье. И книги завернуты саваном. Сигареты, спички, вот уже дышит воля! Они поправляют очки, допивают кофе, вставляют наушники, плеер, все глушит. Выдумали же умники! Ну так, конечно, лучше, хотя я и сам не лучше. Я выгнал себя в зашень, стал черствее и суше, и забыл 7 миллиардов теней.